Приветствую тебя на канале Твой Конфиг. Меня зовут Евгений. Речь сегодня пойдет о вот такой сборочке, которую вы видите у себя перед глазами. А именно материнская плата Машинист RS9. Это, естественно, сокет 2011V3 с поддержкой DDR4 и процессор Xeon E5-2650V3. Это 10 ядер, 20 потоков. Стоит эта сборка сейчас в Китае 6000 рублей, как вы видите. Ссылка будет в описании на эту сборочку. Проверенный машинист, официальная страница машиниста Official Store, а именно магазин. И, собственно, оперативная память тоже я покупал машинист. Две планки с частотой 2133 ГГц, 8 гигабайт, красные. Соответственно, две плашки. Это у нас получается 16 гигабайт оперативной памяти. Как вы видите, сейчас вот такая цена за одну планку на 8 гигабайт. Естественно, что можно найти дешевле. На момент покупки, естественно, я две плашки брал, они стоили 3000 рублей. Сейчас подорожало. Как-то вот так. Вот таких две красненьких планки. И видеокарта будет Asus GTX 1060 5 гигабайт. Это у нас азиатская версия. Естественно, цена сейчас не такая на Алиэкспресс. Ее можно купить порядка 6-7 тысяч рублей. Ну и давайте, собственно, перейдем к техническим особенностям этой сборки. И погоняем разными тестами. И в конце мы прогоним в определенных игрушках и посмотрим, как себя эта вся сборка ведет на Full HD и на средне-высоких настройках графики. Итак, CPU Z. Как мы видим, это Haswell у нас, TDP 105 Вт, на деле это порядка 110-120 Вт, LGA 21, техпроцесс 22 нанометрона, кэш-память третьего уровня 25 мегабайт, что является очень много, 10 ядер, 20 как бы вроде все хорошо. Материнская плата у нас Машинист X9 RS9, PCI Express 3.0. BIOS здесь стоит кастомный от Технопланеты с анлоком Turbo Boost и минус 60 милливольт. Как бы вот перепрошивается это все легко из-под Windows, не обязательно иметь какой-то программатор, там делать загрузочную флешку, инструкции есть на YouTube, как это все дело шьется, все это шьется без проблем, на минус 60 милливольт работает все отлично, вместе с башенкой, которая на 3 медных трубки, ничего не перегревается, все хорошо. Оперативная память у меня в двухканале. Естественно, частоты вы видите. Умножаем на 2 и получаем, ну, там, 2000 с чем-то мегагерц, собственно, что и поддерживает эта материнская плата. По таймингам я здесь ничего не выставлял. Не хочу с этим заморачиваться. Просто выставил частоту и все. Ну, все это дело работает. Видеокарта GTX 1060 на 5 гигов, как вы видите, это кодовое название чипа GP106, это все старенькое, 120 Вт в пике, DDR память 5 гигабайт ее, и в отличие от 1060 версии, 1063 версии, здесь урезана шина до 160 бит. Как это проявит себя в играх, да очень даже и неплохо. Ну, тест CPU Z у нас, если пройти бенчмарк, набирает, грубо говоря, в мультипотоке 4000 баллов и в сингл-коре там 320 баллов. Для сравнения, i7 10 поколения 10700 набирает 5000 баллов. Тест CPU Queen, как вы видите, набирает 85334 балла. ID64 тест кэша и памяти, как вы видите, на чтение 29826 мегабайт в секунду, латентность 81, что является как бы достаточно большой для интеловских процессоров. И тут, конечно, скорость низковата, по-хорошему тайминги надо ужимать. Но я решил не запариваться этой темой, да и в целом я обычно не люблю этого делать, так как в принципе производительности вам хватит и так, и для видеомонтажа, и для работы в фотошопе, не говоря уже о интернет-серфинге и игрушек. Как бы этот процессор раскрывает и
принципе, RTX 2060 Super можно сюда поставить и замечательно шпилить во все что угодно Full HD. Давайте же перейдем в Cinebench R23. Набирает он 8083 балла в мультипотоке, в мультиядрах на 7-м месте. Обогнал i7 7700K и немного не дотянул по производительности до E5-2697V2. Итак, первая игра у нас Genshin Impact. Разрешение 1920 на 1080, настройки графики все на высоком, включен FSR 2.0. Частота кадров 60, к сожалению, здесь больше не поставить. Лог, получается, есть. Как вы видите, фреймтайм в принципе ровный, но бывают какие-то скачки. По FPS у нас 60 стабильно есть. По всем ядрам 2933 МГц. Ядра все не нагружается. Всего там на 1-2% нагрузка на процессор. Видеокарта, как вы видите, тоже 80%. Эта игрушка ее нагрузить, по крайней мере, Full HD не может полноценно. Ну и давайте перейдем к следующей игре. Кстати, если кому интересен RP-проект, а именно на базе Rage Multiplayer, то ссылочка будет в описании на Uganda RP. Старт проекта совсем уже скоро. Абсолютно новые механики. Вы такого не увидите ни на GTA Online, ни на других каких-либо популярных серверах, где администрация вмешивается в процесс игры, мешает играть и прочее. Здесь будет совершенно все по-другому. Ссылка на Discord канал проекта Uganda Life. Подписывайтесь на Discord. Это графики есть какие-то вон. Какой-то робот валяется дохлый. Процессор грузится. Ну, как вы видите, фактически не грузится. Многопоток он особо не поддерживает, поэтому тут в основном задействовано только одно ядро. Игрушка достаточно интересная, необычная. В общем, поиграть можно. Следующая игра у нас Forza Horizon 5. Настройки графики вы видите. Все на высоких, кроме качества частиц. Они на средних. Ну, как вы видите, процессор почти не нагружен. Видеокарта вот нагружена и выдает у нас почти 70 кадров. Итак, тесты мы прошли, игровые прошли, синтетические прошли. Сейчас подведем итоги по цене всего этого добра. Собственно, видеокарта 1060 на 5 гигов, две плашки оперативной памяти по 8 гигов. И материнка плюс процессор на AliExpress у нас это стоит 16 577 рублей. Потом в локальном магазине мы можем взять башенку. Я вот в DNS получается на 4 медных трубки Deepcool. Но можно взять и снеговик с AliExpress, будет чуть подешевле. Корпуса сейчас подорожали. Сразу берем 4 вертушки в комплекте на 120 миллиметров. Итого корпус получается 3000. Блок питания лучше 100% покупать в магазине типа Deepcool DN550. Лучше брать немножко с запасом и с сертификатом 80 плюс бронза. Ну и, конечно же, NVMe SSD M2 накопитель хотя бы на 500 гигабайт. Допустим, Kingston NV 2 за 3200. Хотя можно на том же AliExpress какой-нибудь не так, либо еще что-нибудь найти подешевле. Соответственно, все вот это у нас добро стоит 11 696. Итого у нас получается достаточно неплохой производительный бюджетный компьютер за 28 тысяч рублей. Сюда прикидываем еще какой-нибудь монитор, либо можно купить новый 1000 за 8.
Full HD-шные, либо можно купить на Авито рублей там за 5, за 6, я думаю, неплохой. Иной раз можно даже 1007 за 8 144 герцовый монитор. Плюс сюда прикидываем там какую-нибудь мышку 1500, плюс клавиатура, соответственно. Итого мы, получается, в 40 тысяч мы соберем компьютер, на котором можно не только играть, работать, фотошопить, делать какую-то работу. И, собственно, вот цены, собственно, попадали, и мы получаем достаточно производительную вещь за 40 тысяч рублей. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, дизлайки, писать свои комментарии. По поводу, кстати, этой материнской платы хочу заметить, радиаторы на цепи ВРМ стоят, температура вполне в норме. Если у вас стоит на процессоре башенка со 120 миллиметровым кулером, 3-4 трубки, не обязательно там 6-трубочная, да, и у вас корпус с хорошей продувкой, то ничего у вас греться не будет, все будет нормально работать, не парьтесь, и, собственно, покупайте, пользуйтесь, ничего страшного нет, китайцы уже уровень свой подняли. Что касается машиниста, это точно, у меня это стоит вот во втором компьютере, сборку эту покупал уже, наверное, больше 3 месяцев назад, и все замечательно работает, никаких проблем нет, а там дальше, как говорится, время покажет. Собственно, спасибо за просмотр, всем пока.